Я хочу про 18 февраля рассказать, потому что это был для меня самый страшный день. Ну, как говорится, я попал в этот день, и мне просто чудом спасся, просто чудом спасся. Масса людей начала бежать. Я понимаю, что до Грушевского 300 метров. Я со своим ногами на не добежу. Я сразу же вломился в ворота, Смотрю, там охранники испуганы. Во двор, не знаю, куда бежать. И тут вижу, что активист в подъезде, открытая дверь, и он мне машет рукой. Я прибежал туда, смотрю, люди в подъезде, вот эти окна, которые выходят на Маринский парк, они в эти окна не то, что разбивают и влазят, они вламываются прямо в окна. Просто от такого страха. Вся лестница занята людьми. Я поднялся на самый верх лестницы заняты людей. и смотрю в окно. Вот это окошко, которое выходит на Мариновский парк. Избиение, дикое избиение. Сначала бьют мин, э, милиция, потом подбегают эти тетушки и начинают избивать людей. Прошел где-то часть второй. Мы кому бы не ни звонили, никто нас не это. Я говорю, а если будет штурм? Кто-то мне, какой-то сотник, сказал, да какой штурм? Посмотри, вся лестница занята нашим, очень узкие лестницы, никакого штурма не будет. Ага. Начался штурм. Я на самом верху, возле чердака смотрю. Ну что, нужно отдать милиции вот этим специальным отрядам должное? Они профессионалы. Они людей скидывали за 7 минут они уже добрались почти до верха, и кто-то нам, такой дядька с усами, говорит, все на чердак. И только мы засунулись, порвалась милиция на чердаке, и начался такое. Людей так били, они как животные кричали, как звери. Их били, и на коленях заставляли вниз спускаться по лестнице. Я слышу, а там и женщины были я слышу, как один мужчина, ну, мы нам все слышно, это э, э, говорит, я не могу, у меня все кровью залито, я ничего не вижу, я не вижу. На коленях, на коленях спускайся, на коленях. В общем, прошло где-то полчаса, все так стихло. Я думаю, слава тебе, Господи. И тут все тихо, и тут тут она говорит, проверьте последний раз и уходите. И фонарь вот этот специальный, и ко мне медленно идет вот эта полоска света, все медленнее и медленнее. Я так прошу Бога и всех остальных. Только, ну уходи, уходи, не на меня. Меня всего осветили. И говорю, вылазь. И там эпитеты такие нецензурные. Короче, я вылажу, смотрю в проеме, стоят, а, стоят два вот этих а, мента. И говорит, на колени, на колени. Я говорю, какие колени, я не могу, я на протезе. И мне повезло, что я не попал в этот основной замес. Там выплевать, там протез, не протез, беременный, старый, всех лупили. А так, я смотрю, никого больше нет на человека осталось их двое. И один говорит, ты этого, а, а, Рузи, говорит, а я побежал, что то начальство по операции сказала. Мы, короче, выходим на лестницу, начинаем спускаться, у меня начинают ноги а, скользить. Я смотрю, а лестница-то вся в крови кровь, кровь. А мне повезло, что у меня же нету, я не в военной форме там. То есть сразу видно, что я не активист. Он говорит, знаешь что, во двор, там калитка. А в калитку-то на Грушевского и убегай.